Я как могу, так я уже почти 3 года я поднимаю детей одна. У вас претензий к ней какие? Что она бухает? Бухает, детей бьет, прям пинками запинывает. Семена Да. достается? И говорит, я тебя зарежу, как свинью. То есть он наливает водку в стакан Да. и И пьет. Она при детях даже может сексом заниматься, верно? Да. с кем, если мужик в больнице? С соседом. Все состоят на учете в психушке. У тебя помойка дома, бардак! Вы сидите, трел-рыло заливаете! Я не бухал. А что ты Я делал? просто наливал, я не бухал. Но этот мальчик уже столько повидал. Семен к нам приехал, давайте его позовем. Добрый день! В социальных сетях появились фотографии 9-летнего мальчика, который курит электронную сигарету и со стаканом в руках. Органы опеки не возбудились по этому поводу. Приходится нам собирать студию для того, чтобы разобраться в этой ситуации. Органы опеки. Сегодня в нашей студии Ирина Каунева, автор нашумевшего поста в социальных сетях. Здравствуйте. Здравствуйте. Ирин, расскажите, пожалуйста, нам поподробнее, что вас заставило сделать этот пост в социальных сетях и что в нем было? Ну, меня заставило то, что опека не реагирует вот на все вот эти вот действия Мишухиной, то, что она пьет, и, они понимают это, и сколько раз было обращение в опеку, то, что я волнуюсь. Вы не волнуйтесь. То есть вы обращались уже в опеку по поводу Да, того, что в этой неоднократно. семье сложились совершенно нечеловеческие условия для воспитания и жизни детей. Правильно Да, же? неоднократно обращались. Я вижу, что на фотографии ребенок стоит. Это что у него в руках? Водка. Водка. То есть он наливает водку в стакан Да. и пьет. пьет. Да, прям пьет. Да, вот там написано уже старший ребенок употребляет спиртные напитки. То есть там и младшие есть, что ли? Да, самый младший 3 года. А сколько их всего? Их всего 3. А что это за семья-то? Говорите, как есть. Это ваши соседи, подружка ваша. Что? Это моя подруга, бывшая, Как ее зовут? Елена. Мама вот всех этих детей. Да. Сейчас они где живут? Квартира, комната в общаге? Где У дом? них дом. Они живут в доме. Да. Она, дети и еще кто? И Вова, которого она взяла с психушки. Это мужик? Но ему 39 лет. Но это ее сожитель? Нет, она его просто взяла с психушки. Как? Зачем? Потому что у него были на счету деньги. Я что-то опять не понял. Значит, она пришла в психушку и говорит, мужик, и какой-нибудь мужик есть у вас? С деньгами на счету. Лет 40. Они говорят, да с есть, ним пожалуйста, выбирай. С ним лежал ее муж, О! Ваня Мишухин. Вот с этим. Ваня, отец детей или нет? Да, отец только одного ребенка, он Галя, самый младший. Ага, значит, он лежал в психушке. Зачем? Он... Почему? Потому что он не лежал, он сейчас до сих пор лежит в психушке. Лежит он за то, что за кражу вроде как. то есть вместо тюрьмы Подожди, он в стоп. психиатрической клинике. Да, потому что там у него... То есть за что-то с кражу головой. Что-то его с головой у хотят него. посадить, а он косит под этого больного в Нет, психушке. нет. У него правда что-то с головой, да? Я так понимаю, диагноз какой-то есть, Да, да? он не легко умственно отстал, а прямо совсем. Понятно. А друг-то откуда взялся? Вова, ты откуда взялся? Он тоже с этой психушки, они, получается, созванивались с этим Иваном Мишухиным, с мужем. И он ей говорит, забери вот такого-то, такого-то. у нее, Вову. подождите, у нее страсть к людям с диагнозом, что ли? Или как? Не знаю, но первый муж у нее тоже был с диагнозом. Это отец 2 детей старших. Так, а он где? Он уже, получается, его выпустили с этой психушки, где он сейчас проживает, я точного адреса не знаю. То есть он тоже там, вместо тюрьмы там был? Да. Ага, потом она нашла еще одного мужика, который Потом с таким она, же когда и заболеванием. поехала на свидание, вот к этому Николаю, к первому мужу ее, там встретила Ваню, и у них все. А потом Ваня позвонил и сказал, забери Вову, а то ему деваться некуда. Да, они потом созвонились, а Ваня ей На говорит... этом она остановилась. Нет, вот смотрите, сейчас вот Вова сидит и нервничает, а он был в психушке, мне страшно становится. Вов, вы не волнуйтесь, мы вам обязательно дадим слово, но сначала хотим историю послушать, ладно? Так, Договорились? 3 мужика из одной больницы.
Хорошо, значит, у нее три мужика из больницы из одной и 3 детей. Все, разобрались. Не, ну Вова-то ни при чем. Что, он тоже оттуда? Он оттуда, но у него детей-то с ней нету общих. Какая разница? А, будут, в смысле? Ну, Понятно. он же не просто так сидит дома. Чё? Понятно. Надо же с пользой. Давайте серьезно. Значит, у вас претензий к ней какие? Что она бухает? Бухает, детей бьет, прям пинками запинывает. Серьезно? Да, это было сколько раз на моих глазах. То есть вы это видели? Это Да. не по слухам? Нет, я это видела сама лично. Кого из детей и как она бьет? Ева, получается, был такой момент, то, что Ева укладывала Галю спать. И там Галя что-то, ну, то ли не послушалась ее, то ли что. Ева шлепнула. А Елена в тот момент была пьяная, они выпивали. И она залетела в зал, давай ее запинывать пинками. Говорит, я тебя зарежу, как свинью. Ногами била? Да. Ногами? Слушайте, ну, для Да, того- ногами запинывала. Послушайте, для того, чтобы это наблюдать, надо быть довольно близко к семье-то. Вы дружили, прям дружили, что ли? Да, я там жила у нее какое-то время. Жили Прям даже. жили? Да. Так, а кого еще из детей бьет? Ну вот в основном вот старших, Еву и Семена. А Семену за что? Например, там она ему скажет, иди управься, он не пойдет, она на него может там матами заорать, также ударить, подойти. А управляться это что такое? Ну, корову накормить, напоить. Да, даже доить корову То есть ходит. у них хозяйство есть? Да, Скотину они держат? да. Какую скотину? Корову, курей и свиней. Вот она недавно купила. И хозяйство тоже на вот этих маленьких детях? Да. Ну и там еще у нее проживает баб Света, но она и тоже никто, у нее даже документов нет, и своего дома тоже нету. И, То ну, есть вот, она одного из психиатрической больницы забрала, ну вот и она бабу еще тоже- Свету откуда-то бомжиху притащила. И вот, значит, они все так дружно живут. Да, и вот баб Света тоже ходит, помогает А ребятишкам пьют-то управляться. по-черному или как? Конечно, она баллонами покупает. И не один баллон берет, А а, что баллоны баллонами? сразу 3-4 водка. А вот эти фотки, которые вы выложили в своем этом... Вот эти. Это кто фотографировал? Это Вова фотографировал. Ты лжешь, я ничего не фотографировал. Я лично их у тебя в телефоне Ты взяла. сама фотографировала, когда мы были у тети Иры. А можно пройти, как эту вот проходит, ну, лгут там, не лгут? А вот это зачем вот. нам А это? это ему нельзя. А мне? Ты сама фотографировала, когда пьяная у нас сидела, Я когда еще и мы пьяная у у тети вас Иры был. сидела. Ты расскажи, кто у тебя муж, он сам у тебя псих. 2 раза в дурдоме за преступление Так, был. сейчас идет речь не о моем муже. Так а какая разница, автор ты фотографии. Автор не я фотографии. Стоп! Вы нам рассказывали, что Лена это, она при детях даже может сексом заниматься, верно? Да, С кем, если мужик в больнице? с соседом. Что смешного? Вот давай сейчас на экран посмотрим, а потом смеяться будем или плакать. Вы нам дали видео. В первой попытке выбрать спикера Палаты представителей не следующий может состояться в понедельник. Эхо войны разносится по Америке. В цветах национальных флагов... Давайте, вставайте. Что вы делаете? Дети не спят, вы всякую фигню исполняете. Цвет Тёма, вон, пришел весь в слезах, вот что? Тетя Лена? Тетя Лена? Тетя Лена, вы слышите? Вставайте. Вы что, не чувствуете? Подождите, ну, плохо видно. То есть она лежит в майке и без трусов. Да, Рядом мужик какой-то. А с Да. другой стороны дети Да. лежат. Это ее сосед. да. Они прям, ну, не только лежат, а еще прям это делают при детях. Ну, то, что они это делают, я не видела. Я знаю это со слов Семена. То, что когда мы жили вот у Артема папы, был такой случай, то, что среди ночи ко мне приходит Ева, Сема и Галя. Говорит, Ира, говорит, можно мы, говорит, у тебя переночуем? И говорит, ну, это мне Сема говорил. Сема это 9-летний мальчик, который вот на фотографии. Да, говорит, я, говорит, уже устал, говорит, от этого, от всего. Говорит, там Бахарь, говорит, опять я не хочу, говорит, дома находиться. Бахарь это что? Вот сосед. Ага. Я, говорит, не хочу находиться дома вот из-за этого, потому что он пристает там к маме, то, что они там это. Слушайте, скажите мне, пожалуйста, вы так близко были знакомы, дружили, видели все, что в доме происходит, будили ее, когда она с мужиком спала. А какая кошка между вами пробежала, что вы вот теперь уже не подруги? Честно рассказать? Да. Потому что вот они, вот Вова и Елена, получается,
Моего мужа подставили, приняли. Как это произошло? На чердаке лежала Чья? Тёма, он давно страдал этой фигней. Ваш муж. Да. Об этом знал Вова, получается. А много там было? Нет. Ну, Ну, там меньше полпакетика. Часть какая? Первая или вторая? полпакета 228. было? Я не знаю, какая часть. Ну, если Полпакета? полпакета, то Полпакета. вторая. Ну, маечка черная, знаете. Нет. Маечка черная. Маечка черная – это пакет объемом 5 литров. Значит, если половина, 2,5 килограмма. Но это не подстава. У вас же муж хранил. Он ее курит, варит, А он у вас ест. наркотики И все употребляет? это происходит Нет, это в детях. Он прямо спасибо, ее спасибо. дома варит. До Спасибо, того, я как я услышал. родила первого ребенка. А сколько у вас детей? 2. У вас 2 детей Да. от него? Да. И То вы есть сейчас уверены, он- что он не употребляет? Нет, он не употребляет после этого. Я Может, как... он вас обманывает? Нет, если бы он употреблял, я бы в любом случае заметила. Скажите мне, пожалуйста, если вы его попросите сдать тест на употребление, а у нас есть нарколог в студии, и тесты есть, верно ведь? То тогда, может быть, и для вас будет сюрпризом, что он употребляет. Он сдаст может быть, тест? мы Сдаст. опровергнем слова Сдаст, да? Вовы, что Ну, он всё, действительно сдаст. не употребляет. Сдаст, уже согласен. Хорошо. Елена приехала к нам в студию. Я очень хочу понять, пьет, бьет, гуляет, валяется. Правда это про нее или нет? Что она нам скажет? Идите к нам. Ну, здравствуй, Ирочка. Привет. А теперь скажи, пожалуйста, ты моего сына где не вижу, выставляешь. А чё ж ты свою 1,5-годовалую не выставишь, когда она у тебя пьет самогонку? Самогонку Когда пьет? вы ей наливаете пиво, когда вы ей даете курить 1,5 года лично при мне, ты ей вот в этот веб, который ты снимала, Сему. Вот стоит у меня, получается, холодильник, вон там стоит морозилка, вон она стоит. Она возле этой морозилки, ее лично муж давал мелкой, на, говорит, покури. Она подает ей, она пытается затянуться, но она Подождите, еще а вы не на может. этой фотографии, которую мы сейчас видим, даже Здравствуйте, 3, Юлия. хотите обсудить только холодильник? Нет, вообще говорю. А что, вот а вы- это вот я вижу, что это постанова. У меня даже директор школы позавчера звонила, когда увидела эту фотографию, она сказала, не может быть такого. Так, даже если и постанова, то постанова от кого? Постанова от тебя От меня. получается. Я его Вот. фотографировала. А кто? Фотографировал Вова. Я у него Да ты взяла чё? фотографии в Если бы, телефоне. подожди, если бы фотографировал Вова, где он, вон он сидит, я бы Может, мы у видела эти, Семена спросим? эти фотографии. Семен мне тоже сказал, что это ты фотал. Это фотографировал Вова. Вы с соседом при детях сношаетесь? Нет. А А что что мы это видели за тогда? видео? Я спала с ребенком. Да, без трусов. Мы только помылись, а у нас ванна в доме, я спала с А ребенком. вы с детьми И все- всегда без трусов А спите? мужик рядом почему с вами спит? Так, может, да, это было уже, может быть, где-то с полгода или даже больше назад, чтобы А я вот так разница спала. какая? Это был где-то месяц назад. А Какой разница месяц? какая? Это был месяц назад, Какой где-то месяц? так. Да, это был месяц Но- назад. Слушайте, а сколько вам лет? 39. 39 лет. Да. Вы пьете? Нет. А ваше лицо говорит об обратном. Ну, лицо у меня... Я просто с первым жила, он издевался надо мной, как хотел, как бы у меня жизнь тоже не сахар. Вы пьете? Нет, я только по праздникам. А праздники как часто у вас? Нет, не День часто. через день, что не день, то Ну, праздник. послушайте, ну, может быть, вы перестанете врать? Я Ну, не, абсолютно очевидно, что вы пьете. я не пью. Вы работаете? Я с декрета вышла, мне предложили в другой деревне работать. Я не вышла, потому что у меня детей куда дену? А дети не ходят ни в детский сад, ни в школу? Ходят и в детский сад, и в школу. Ну, почему не работаете тогда? Ну, потому что там и в день надо было работать, сезонная работа, и в ночь. Вы не захотели. Я не пошла пока. А на что живете? На детские пособия живу. А сколько у вас детские пособия 47. выходят? 47 тысяч. Да. Вы на них и пьете. Я на них не пью. Ну, слушайте, у вас ребенок с бутылкой водки стоит. Откуда у вас дома водка, если вы не пьете? Эта водка еще стояла с каких времен? Ладно, вы не пьете, в доме у вас порядок, правильно? Ну, так-то порядок, только ремонт требуется. Ремонт требует. А Мы почему щас ремонт не про сделали? ремонт А мы потому что поговорим. у меня крыша полностью вся, там даже вот снимали, видели, что текет полностью все. Ну, а что не отремонтируете крышу? Так мне на крышу надо 150 тысяч, чтобы отремонтировать ее. А муж ваш где? На принудительном лечении. Почему? Но он украл, ему назначили.
А у него этот диагноз давно стоит? Да, давно. Какой? Легкая умственная отсталость. А у вас тоже есть какой-то диагноз? Ну, у меня с рождения меня трясет, получается. Я пью таблетки, но я с собой забыла их. Так, а какой у вас диагноз? Не знаю, что. Я не обращалась. Мы начинаем уже звереть. И я начинаю звереть, и Юля начинает звереть. Я еще ничего, я добрый зверь, а вот она порвать может. Если вы продолжите врать, я вам расскажу, что будет. Мы здесь с вами очень сильно поссоримся. Мы и так обратимся в прокуратуру и куда надо, потому что органы опеки у вас – это не органы опеки, это просто твари на зарплате на государственной. Я вам честно говорю. Но если вы сейчас не перестанете врать, эти органы опеки, для того, чтобы обезопасить себя в первую очередь, они начнут вас рвать на части. Давно пора бы, как я понимаю. Они да? и так ко мне катаются. Вот расскажите, как они катаются? Приезжают с проверками. И что находят? Ничего не находят. То есть их устраивает полностью то, в каких условиях живут дети? Ну, то, что так-то их устраивает, но чтобы сделала ремонт. То есть ремонт – это единственная претензия. Пора посмотреть, как вы Я говорю, живете, и давайте понять, посмотрим, как вы живете. что да, устраивает органы опеки. Вот что. Да. Вот это наш дом, где мы живем. С моей семьей, как бы, с детьми. Вот это моя тетя. Ее зовут Света. Вот, это мой друг. Что на меня орешь-то? Да рот закрой свой. Не поняла. Намажь хлеб. Все, сиди. Что еды нету, стоит холодец, колбаса, халва, крупы, конфеты, там печенье. Всего. Вот наша морозилка, забитая полностью мясом. Мы сейчас будем завтракать. Дети будут садиться кушать. А Ирина говорит, что я не делаю, у меня дети голодные. У нас 5-литровая канистра, мы ее выпиваем, никакого сушняка, если мы с молоком ее пьем. Если честно сказать, вот вторичка. Вторичка 5-литровая. Ну, мы не за раз, конечно. Не за раз. Но мы пьем, и никакого сушняка. Галя, иди в зал. Иди играй. Иди играй. Так, что мы хотим? Она у Максима находится постоянно в кармане. И отсюда вперед. Вот это все Галины вещи. Это Ева вчера тут ей что-то искала и, скомкала. Здесь вот у нас детская дочерина. А вот это вот ее игрушки. Но это не все игрушки. Вон там стоят вот здесь вот в прихожке мешки. Там они с игрушками. Вещи. Позатирать, слоненько постирать. Мы его едко постираем. Это комната пацанов. Тут спит Сёма, тут спит Вова у нас. Здесь Сёмины вещи, тоже все кубарем. Ну и пацаны есть пацаны, извините меня. Вот. Это считается моей кроватью. Твердо, я иногда могу ходить спать к Еве. Вот как я закрываю, чтобы Галька не приходила. Она потому что бегает и кричит. Они никогда не тыкнут на взрослого человека, никогда не пошлют на 3 советских буквы и тому подобное. Да пошла ты, или ты, дай мне там, или еще что-то. У нас нету такого. Иса. В общем. Было. Мне говорят некоторые люди, что я мать, у меня нету, и у меня дети голодные и тому подобное. Но это не так. Я как могу, так я уже почти 3 года я поднимаю детей одна, пока мужа нету рядом. Это что? Это что, я спрашиваю? Ты чего приткнулась-то после этого видео? Отвечай за то, что мы сейчас увидели. Что это за тварь там сидит старая? Кто это такая? Это тетка. Это не тетя, это просто она ее привезла с Сахновки. У нее даже нет своего дома и документов. Что ты врешь еще, что это тетка твоя? Я тебя спрашиваю, кто это? Она со мной уже 10 лет. Кто это? Где ты ее взяла? Она с Сахновки, с соседней деревни. Так это не тетка. Какую-то бомжиху, алкоголичку взяла и детям своим притащила. Она их теперь сидит, матом учит ругаться. У тебя помойка дома, бардак.
Вы сидите, трел-рыло заливаете. Не будет у тебя больше детей, ты меня поняла? А органы опеки все в тюрьму сядут. Да, я вас предупреждал. Одну притащила, этого притащила. Ты какого черта сидишь, бухаешь, тварь? Я не бухал. А что ты Я делал? просто наливал, я не бухал. Мне нельзя пить. Ты сидишь и пьешь здесь. Я тебя спрашиваю. Мало того, еще и хвастаешься, что у тебя бодуна не бывает с утра. Чистенькую пьешь. Раздавит, говорит, пузырь, без бодуна. Я вот можно Уроды попросить? просто. Вообще нужно вызвать сюда полицию и вот эту барышню арестовать. Это караул. Просто я не знаю, как такое возможно. Ведь дети — это самое главное, что есть в жизни матери. Мы рождены для того, чтобы дать следующую жизнь. Я не представляю, как эта вообще планета вас носит. У меня голос дрожит. Я не знаю, что еще сказать. Это караул просто. Вы просто вдвоем пойдете в психушку, в тюрьму, мне не важно куда. Можно сказать? Нет, я хочу понять, что она приткнулась. А что ты приткнулась-то? А? Ты ж такая борзая сюда вышла. А можно исправиться? Нет. Так, давайте... Меня в этой ситуации тут-то понятно. Я просто не понимаю, их вот... Ну, что с ними делать? Душить их, палками бить. Что делать с органами опеки? Да там не опека. Юль, там не опека, там ПДН. ПДН где? Причем тут опека? ПДН-то есть, и даже приходит в гости. Давайте посмотрим, как это бывает. Что, Семен, как дела? Школу-то хочешь? В чем? Яна. Ева. Ева. Ну, проезд проводим по Государственному району. У нас же есть семьи. Тем более сейчас у нас пожароопасный период, морозы, ночное отопление, дети дома. Есть вероятность без присмотра. А вот сейчас какие-то проблемы с соседями, оказывается. Мы были у Коуневых, у них все... У меня дети сытые постоянно, у меня есть все в тепле, все буквально все чистое. Ну там же просто чмырёвка. Вы послушайте, что он дальше вытворял. Он зашел в спальню, не спала Вероника там. Она разделась догола и передо мной... Понимаете? Я говорю, была бы у меня крыша, я бы уже по комнате сделала бы косметику и неплохую косметику. А толку-то, что я сейчас ее сделаю? У меня во всех комнатах текет, у меня нет ни одной комнаты, чтобы у меня не текло. Вы сами прекрасно об этом знаете. Проехали район, заехали с Светланой Викторовной, столько нового для себя узнали. Лена Викторовна, до свидания. Все? Все? Отметь тебе. Дайте слово Хайдуну. Это что происходит? То есть он сидит, смеется, будучи в погонах. Ему все это весело и смешно? Можно приехать, имея все полномочия, увидя эту картину, просто взять и изъять детей. Вы сидите и ржете. Вы знаете, мне что понравилось? Что это был нецеленаправленный приезд ПДН. Этого не хреет перед морозами, ну, чтобы никто не сгорел, не дай бог. Им же отвечать-то. А тут же, посмотрите, Елена и Светлана. Светлана же зовут вот эту пионерку юную, голова чугунная. Они сразу начали переводить стрелки на Ирину с Артемом. Он же сказал, что вы без трусов... без чего она там бегала? Без трусов танцевала пьяная в палате, когда Вероника спала в Евиной комнате. О, Вы нифига, танцевали когда без это было? трусов? Нет. Да как это нет? Ты пьяная танцевала в комнате, когда Вероника и Ева спали. Со мной постоянно был Тёма, когда бы я это делала. Тёмы не было, Ты Тёма нормальный? был. Тёма твой курил с Максимом, стояли. А Максима не было вообще-то. Он Да вот как недавно это только не в было? деревню Слушайте, я так приехал. понимаю- Давай не рассказывай. Стоп. Я так понимаю, что Тёма всегда при вас, поэтому Да. и сейчас вы его с собой прихватили. Да. Давайте его позовем в студию. Вова, хорош врать точнее. Давай А на что чистоту. ты, чё я вру? Ну сейчас давай разберем моменты. Давай разберем. Давай, здравствуйте, все. Так, а вы курите? Давай только не Да ври. или нет? Курил. Когда?
До тех пор, пока меня не взяли. Ваша супруга сказала, что вы не курите. Я врал ей. Ага. Вот, слышите, Ир, сюрприз для вас. Да. Тест будете сдавать? Я? Да. А смысл, если он признался? Ну, будете тест сдавать? Если надо, так... А вот мне бы хотелось, чтобы Ирина сдала тест. Да, Ир. без проблем. Артем, отношения с тещей какие? Плохие. Почему? Ну, я ее не устраиваю. То, что я вот, ну, не работаю, выпиваю, бывает. А вы не пьете? Бывает. Ну, запойная такая же? Нет, я каждый день выхожу в люди, как бы меня люди постоянно видят, я вот так вот как Мишухина не выпиваю. Понятно. Мы поговорили с вашей мамой. Давайте посмотрим. Что сказать? Магазин должна вот 40 тысяч, уже 4-й месяц не отдают. Хозяева с нас теперь трясут эти деньги. У него судимость. За наркоту у него сейчас вот статья. Она его содержит на детское пособие, получает детское пособие и живут. Сама ходит раздета, его одевает, обувает. Она со мной же вообще никак. Она же ко мне вообще. Она мне вот раз пришла тут и сказала, ты мне больше никто. Мама, И звать тебя никак. Прикладывается, бывает, что прикладывается. Мне ребенка вином поила, чтобы она спала. Она и не приходит ко мне, и не звонит, и ничего. Забыла про нас. Конечно, больно. И тяжело, и больно, и плакать охота, и все. Ну, а что поделаешь? Ну, Ирин, Врет? оказывается, рыло тоже в пуху. Прям совсем. Не, то, что я должна 40 тысяч, она не врет. А у тебя судимость не погашенная? У меня нет судимости. Не было до этого судимости? Были отменены в целях медицинского характера. Почему? Ты же Ну, больной. потому что учился в коррекционной школе, там поставили диагноз легкий Какой? умственно отсталый. Слушайте, я раньше думал, что деревня дураков – это метафора. Теперь понимаю, что это совсем не так. К нам приехала Галина Радохина, это свекровь Елены. До программы, по крайней мере, она нам говорила, что готова всех 3 детей забрать себе под опеку. Лениных детей, в смысле. Осталась ли она при том же мнении или нет, сейчас мы у нее и спросим. Галина, идите к нам. Здравствуйте. Здравствуйте. Лен, почему ты мне врала? Что врала? Ну, что такого происходит-то? Успокойся ты, все нормально. А что вы плачете-то? Я не знала, что на самом деле все так. Как? Ну, вот так, как я увидела. И что думаете делать? Ну, забирать детей только, и все, а больше что. А вы не знали, как ваша внучка живет, да? Ну, знала, приезжала, я 2 раза была у нее. Но факт в том, что я не видела ни пустых бутылок. Я не видела, что Лена пьяная была. Я вот 7 декабря от них приехала. Я была. У нас с ней был договор. Лена, покупай водоэмульсионку, хотя бы дешманские обои. Я потом, будет время, я выберу, приеду, помогу тебе сделать ремонт дома. Был, Лен, такой разговор? Так вы скажите еще, что вы вылезали весь дом. Ну, не весь хоть. Ну, вы порядок там навели. Ну, в кухне отмывала, гарнитур, холодильник и все вот это Ну, вот. посмотрите, отмыли, они обратно вот это все загадили. Скажите, пожалуйста, вы нашим редакторам до программы сказали, что Елена-то под следствием, и суд скоро будет. А ее за что? Ну, это надо у нее спросить. Это я тоже вычитала в подслушано Назарова. Там была Лен, статья. что у вас с правоохранительными органами сейчас? Мы с соседом... Сосед снял деньги, мы поделили. Откуда снял? Человек умер, была книжка, вот. Бахарь снял деньги, мы поделили. А сколько там денег было? 400 тысяч. А куда вы дели 200 тысяч? На крышу нет. Нет, я поставила двери в туалет, в ванную, поставила окно. Поставить 2 двери и 1 окно в этот сарай, в котором вы живете, стоит 1030. Это максимум. Да много. Куда вы дели остальные 170? Нигде на продукты, на долги. На какие продукты, на какие долги? Почему крышу хотя бы на эти деньги не сделали? По какой статье? Потому что вы их пропили. По какой статье вы сейчас обвиняете? Да, вроде бы. А сколько светит? Сколько там? 6 лет лишения свободы? Это 3-я часть или 2-я? Чего он там меняет-то? 3-я вроде. 3-я? 3, по предварительному сговору, конечно. Группа лиц. Да, до 6 лет
лишение свободы. Ну, понятно, нет, слушайте, нет, 6 лет, на самом деле, это все ерунда, это вы даже не переживайте. Будет 12. Вот я надеюсь... Смотри, она просто очень рассчитывает на то, что у нее будут дети. Срок ей из-за этого дадут условно. Детей у вас не будет. Не будет. Нет, Детей у вас и заберут. кража, это уже фишка не та. А вот там 132-я, 4-я или 5-я часть в чистейшем виде и вам, и вот этому товарищу, соседу. Да, вот. И это желательно, понятно. чтобы освидетельство не проводилось не там, где обычно у вас заведено. Ну, это естественно. У меня вопрос важный. Галина, детей органы опеки заберут. Они либо в детский дом, либо к вам. Детей я заберу. Всех троих? Всех. А двое же не родные вам внуки. Ну, а куда их? Разлучать нельзя. А вам есть куда их забрать? Ну, в принципе, у меня дом большой. А у вас самой сколько детей? У меня очень много. Сколько? 7. 7 детей? Да. А внуков сколько? 12. Вот мы сейчас говорим про Лениных детей и все время говорим, вот куда 3 детей девать, куда 3. А сколько у нее на самом деле детей-то? Ну, одним я лишена уже давно. А сколько тому, на кого вы лишены лет? 12. А где он, вы знаете? Я пыталась узнать, но мне никто не говорит. А сколько ему было, когда вас лишили прав? 1,5 года. То есть вас это не остановило? Вы за того ребенка биться не стали, родили 3 новых, и сейчас говорите, а можно исправиться? Нет, не можно. Интересно, вот органы опеки и ПДН, интересно, они знают ведь о том, что вы лишены уже на одного ребенка прав? Тем более странно услышать их оценку. Давайте послушаем. Семья состоит в комиссии по делам несовершеннолетних на профилактическом учете с 11 октября. Семья характеризуется удовлетворительно. Елена Викторовна замечена в употреблении спиртных напитков не была. Воспитанием, содержанием своих детей занимается. Жалобы от нее не поступали ни от кого. Посещалась семья межведомственная акция на День профилактики, где различные органы системы профилактики входят. Ну, в том числе органы опеки. У Елены Викторовны созданы все условия для проживания семьи, имеются продукты питания, запас угля, дров, хозяйство имеется. Жалоб ни с территории, ни с сельского совета, ни с образовательного учреждения на семью не поступало. А чтобы изымать детей, нет оснований. Это просто ужас. Браво. Это просто ужас. Браво. Вот теперь просто знайте, в каком образе вы предстали перед всей страной. Прекрасно, прославились просто. Потому что каждое ваше слово мы подкрепили реальной картинкой. Вы обращались в опеку, лично Да. вы? Обращались? Да. Она говорит, что никто не обращался, жалоб не было. Это вдогонку к вам. Вы обращались? Я в течение года раза 4 звонила. Обращений не было. Ребят. Ольга Токмашова, вы где свою совесть потеряли? Редакторы, пожалуйста, проводите наших гостей, чтобы они могли сдать тест. А врач им объяснит, как это сделать. Да? Потом расскажете нам, что там было. Вы знаете, что дети у нас в студии редкие гости бывают, тем более в таком нежном возрасте. Но этот мальчик уже столько повидал и наслушался, что полагаю, что просто для того, чтобы органы опеки сами из первых уст услышали, что происходит в этой семье, это необходимо. А вас, как психолога, я прошу, если вы заметите что-нибудь неладное, остановить разговор, и мы тогда его проводим. Хорошо? Хорошо. Семен, привет. Здрасте. Как дела? Нормально. Можно я тебе задам один очень взрослый вопрос? Давайте. Ты знаешь, что такое алкоголь? Нет. А водка? Нет. Это Ирка говорила, да, сфотографирую. Кто говорил? Ира. Так, а откуда, а что у тебя в руках? Водка на этот момент пила Ира, а мама не пила она. Откуда у тебя в руках бутылка-то оказалась? Ирка ее принесла. А ты ее взял? Да, но я ее не пью вообще. А кажется, что ты пьешь? Не, я не пью, правда. А фотография, где ты куришь? Я не курю даже. Ну, у тебя дым изо рта идет.
Это Ирка сказала, давай сфотографирую, и давай. Вы хорошо живете-то? Да, хорошо. Когда было лучше, раньше или сейчас? Всегда лучше, что было. Всегда лучше было. С мамой не ругаешься? Нет. А ты хочешь с бабушкой Галей жить? Ну, я хочу с мамой и с тетей Галей жить. Ну, ты бабушку Галю любишь? Да. Спасибо тебе, что ты пришел. Мы тебя провожаем, потому что потом будет уже взрослый разговор. А я не хочу, чтобы ты его слушал, ладно? Дело в том, что с Семеном, разумеется, мы поговорили там, дома. Совсем был другой разговор. Вообще другой Да разговор. понятно, что ребенок не сказал ни слова правды. Давайте послушаем. Этот вот мужик, который приходил. Бахар? Что скажи про него? Он к вам приставал? Да. Сколько раз видел, чтобы он приставал к вам? 4. Мама что пила в этот день? Водку выпила, и все. А сколько она выпила водку? Литровку. Когда мама последний раз пила? Позавчера. Водку пила, и все. Для фотографий или наливал-то Вова? Я сам сказал же, 1 раз попробую, и все. А ты Вове сказал, 1 раз попробую? А я на студии скажу, что это Ирка. У тебя, тварь, тоже сажать надо. Прям и реально хочешь, чтобы их отсюда забрали, из этой студии? Да, всех. Вот у мальчика развелась уже такая система жизни. Вот этот маленький ребенок вас защищает, взрослую женщину. Ну зачем вы разрушаете жизнь-то человеческую? Он на себя взял уже все грехи, потому что он в свои 9 лет все знает, как в жизни устроено. Кто с кем спит, кто сколько пьет. Ему 9 лет. Вы ему разбили уже жизнь будущую. С ним работать теперь нужно, не знаю, толпе специалистов, чтобы его хоть как-то реабилитировать. И он защищает вас. Он, маленький мальчик, защищает вас, взрослую женщину. Я полностью брошу пить дома, полностью наведу порядки. Все, поезд ушел. Ну вы же даете Поздно, шанс. Сара, Ну, пить пожалуйста, я боржом. на колени Все. перед вами Все, встану. печень отвалилась уже. Пожалуйста. Да вы не у нас, это к суду все, не к нам. Давайте послушаем сейчас Александра Поликарпова с результатами теста этой молодой семьи. Первый испытуемый молодой человек, но он и не отрицал своего курения буквально несколько дней назад. Тест положительный, никаких сомнений на то, что человек регулярно, хронически потребляет наркотик. Второй тест. Здесь более интересная картина. Девушка отрицает, курение много лет. Однако тест дает обратную картину. В моче обнаружено. Ну и зачем вы врете? Давайте еще один сделаем. Уже до бесконечности будем Я говорю, тест? я не употребляла ничего. Вы в зал сюда зашли, у меня 13 лет. Смотреть вот на таких, как вы только вошли сюда. Я сразу сказал, вот мне не дадут мои коллеги соврать. Я говорю, она тоже употребляет. У вас, так же, как у нее на лице написано, что она употребляет алкоголь, у вас на лице написано, что вы употребляете наркотические средства. У него, кстати, меньше. Если бы я их употребляла, меня бы уже давно кто-нибудь в этом засек. Ну Так, вот засекли. послушайте, вы правда... Ну вот засекли. Вам что еще нужно-то? Вы шутите, что ли? К вам тоже просто придет опека. Здесь так далеко зашла проблема, что я с уверенностью могу говорить о конечной 3-й стадии зависимости. А скажите, а тюрьма в такой ситуации – это спасение для алкоголиков? На самом деле это тоже вариант реабилитации, да. Другого я здесь практически не вижу. Нет критики к своему заболеванию. То есть, если нет критики, то шансов на выздоровление практически нет. Нет. Дайте мне шанс, прошу вас. Вы просите шанс, а у ваших детей тоже есть шанс на нормальную жизнь. А если они останутся с вами, это прямой путь в колонию для всех 3. Сейчас я ничего не вижу. По дому ориентируюсь терпимо. Она полностью слепая. А живут они на что? На пенсию там на 5 дней, как Лена сказала, хватает. Ограбили, у меня челюсть сломана была. Паспорт пока не успел восстановить. Бьет он ее, нет? Ну, напрыгивает. Лене-то надо бежать от него, иначе все. Вам что от нее нужно? Мне нужно, чтобы она глаз сделала, и все. Я его знаю только с хорошей стороны. Бросать я его не собираюсь, я его люблю. Вам кулаком-то прилетает от него или нет?